Что может быть лучше, чем картинка? Конечно же, движущаяся картинка. Движение способно передавать эмоции, настроение, дополнительную информацию. И в сегодняшних реалиях, когда 99,9% интернета состоят в первую очередь из анимационного контента, быть его архитектором является невероятным преимуществом. Существует 6 основных, самых распространенных видов анимации. Motion дизайн, традиционная анимация, VFX, стоп-моушен, 3D и 2D, компьютерная анимация. Сегодня поговорим про компьютерное 2D. 2D в свою очередь различается техниками, которыми их разрабатывают. Основные это покадровая анимация, где надо отрисовывать индивидуально каждый кадр, шейповая анимация, где ты двигаешь векторные фигуры, и, конечно же, костная, где ты привязываешь части персонажа к костям, прям как в реальности, и потом дергаешь за кости, чтобы получить движение. В игровой индустрии оптимальным и самым производительным вариантом для 2D игр является костная анимация. Так что мы, будучи людьми с рациональным образом мышления, не будем усложнять себе жизнь и выберем кости. Тезисно поглядим, как выглядит разработка по производству анимационного контента. Первым делом рисуется арт. Его чаще всего делает отдельный художник. Далее картинка распиливается на отдельные кусочки, и правило тут простое. Если что-то будет двигаться, это надо отделить. Готовый рисунок передается аниматору. Тот через специальный скрипт заливает файл в анимационную программу. На данный момент стандартом индустрии является Spine, но он платный, так что для новичков подойдет его корейский урезанный клон Dragon Bones. Нарезка. Картинка нарезается на полигоны, или как мы их называем, меши. Правило следующее. Видишь сустав, засыпаешь его кучей точек. Риггинг. Поверх нарезанных кусочков расставляются кости. Кости привязываются к текстуре. Ну и сама анимация. Анимируем по принципу от общего к частному, вначале корпус, потом конечности, потом детали. Сдаем работу, получаем похвалу и признание. А теперь внезапно. Короткая, но полезная рекламная интеграция. Устали от того, что вам приходится уметь рисовать, чтобы работать аниматором? Да. Все эти академические основы, перспектива, композиция, контур. Да. Приходится рисовать много промежуточных кадров, вместо того, чтобы заниматься реально полезными делами. Блин, да. Тогда профессия 3D-аниматора подходит для тебя как нельзя лучше, мой незадачливый будущий профессионал. Как хорошо, что в школе XYZ прямо сейчас проходит курс 3D-аниматора, где тебя научат всем необходимым основам, позволив прокачаться от джуна до тимлида всего за 1 год. Научат делать анимации от первого лица, закидывать результат в Unreal Engine, анимировать комбо-атаки, перекаты, различные виды походок и бега, перезарядки и многое другое. Потрясающее предложение! Но где же мне найти такой курс? Это очень хороший вопрос. Все ссылки в описании. Итак, какие же нужно вкачивать способности, чтобы собрать билд 2D аниматора? Художественные навыки не обязательно, но при наличии повышают фарм опыта в 2 раза. Чувство динамики. Вкачивается пассивно в естественной природе, просто наблюдая за движением других людей, животных и техники. Усидчивость. Профессия считается одной из самых задротских. Чтобы работать аниматором, определенно потребуется плоская жопа. Навык можно было случайно вкачать в таких гриндовых миссиях, как дипломная работа и очередь в супермаркете. Игра в игры и просмотр мультиков. Может показаться малозначимым навыком, но в творческих профессиях важна насмотренность. Если ты ни разу не видел качественную анимацию боя персонажей, то посади тебя за такую задачу, будешь изобретать велосипед. Ну и последнее по списку, но не последнее по значению – творческое мышление. Примерно половина всей работы выглядит как в тебя кидают стопку картинок и говорят «сделай красиво». Анимацию надо будет придумывать самому, с нуля. А теперь гвоздь программы. 5 причин, почему стоит становиться 2D-аниматором. Первая. Актуальная причина. Возможность войти в игровую индустрию. На данный момент большая часть игровых студий, делающих мобильные, браузерные, игры для социальных сетей, портативных консолей и частично ПК, делают их в 2D. А это значит, что для них ты востребованный специалист. Причем, учитывая, что работа довольно сложная, такой конкуренции, как у художников и программистов, у нас не будет. Второе. Аниматор не нужен на проекте постоянно, что позволяет ему регулярно брать новые заказы на новых проектах и всегда заниматься новыми задачами. Ну, или как вариант работать над несколькими играми внутри одной игровой студии. Сегодня персонажка, завтра иконки, потом здания, эффекты, задники. Работа всегда подбрасывает что-то новенькое. Третье. Скорость разработки. Если в покадровой анимации нужно, рисовать кадры, и это занимает уйму времени. В 3D, прежде чем анимировать, приходится долго готовить и текстурировать модельку, то в 2D процесс разработки очень быстрый. Нарисовал, порезал, заанимировал. И это является ключевым преимуществом для многих студий. Четвертое. Отличный способ попасть в 3D-анимацию.
Занятие 3D-анимацией – комплексная вещь. Уже требует знать и основы анимации, и минимально понимать, как работать с трехмерными графическими редакторами. И зачастую нужно немного понимать, как себя потом анимация будет чувствовать в игровом движке. Начав с 2D-анимации, можно получить все эти же знания, но косвенно, без стресса и постепенно освоить новую, сложную будущую профессию. Пятое. В ближайшие 10 лет 2D-анимация точно не будет заменена искусственным интеллектом. Если мы уже сейчас знаем о разработке фотографий, логотипов и качественной 3D-анимации в играх при помощи нейронных сетей, то вот в направлении 2D-анимации вроде бы пока чисто. Важно заметить, что нейронные сети способны заменить труд аниматора, как и практически все. Но на данный момент людям важна вот эта вот человеческая креативность в работе, и ее пока машины заменить не могут. Что ж, надеюсь, что помог тебе лучше понять сложности и плюсы работы с современным аниматором, если ты, например, колебался с выбором профессии или просто хотел знать, как все происходит. Отдельное спасибо школе XYZ за то, что предложили поддержать этот ролик. Я покупал у них курс по скульптингу в прошлом году, мне очень понравилось. В этот раз они предложили мне пройти их курс 3D-анимации, но уже на бартерной основе, и, конечно же, я сказал да. Так что от меня совершенно искренний лайк, переходите к этим ребятам, не стесняйтесь. Также я завел Twitter студии, куда публикую более частые посты по разработке своих проектов. Если будет интересно следить за моими достижениями в игровой индустрии, забегайте на огонек, будет круто. Ну а с тобой был Кэпский. Всем удачи и всем пока!